Я, как обещал, вернее, я не обещал, я хочу сделать несколько репортажей о творческих профессиях. Ну вот, в частности, сейчас я нахожусь в издательстве, в редакции журнала «Костер», и Николай Борисович Харлампиев, я хочу, чтобы он рассказал такую рабочую историю о том, как собирается один номер журнала. Вот только один номер. Вот с чего он начинается. Журнал «Костер» очень известен, журнал легендарный. Но вот как, например, вот прошло какое-то время, ушел старый номер, уже он постарел, он ушел к читателям. Вот надо собирать новый. Николай Борисович, сколько раз вы выходите в эфир? Мы выходим, ну не в эфир, а мы выходим... Это шутка. К читателю. Каждый месяц. Мы выходим каждый месяц. И номер мы готовим заранее, поскольку журнал с традициями, мы придумываем. Надо сказать, что несмотря на то, что журнал это один из старейших журналов, и в принципе сложилась структура и тематическая, и такая графическая журнала, каждый год мы придумываем новые рубрики, всегда новые конкурсы, всегда новые темы. Ну, собственно, так и должен жить журнал, и чувство новизны и желание идти в ногу, да, быть созвучными тем каким-то интересам ребят, в общем, это непременное качество журнала, который нацелен на жизнь и на то, чтобы быть интересным и полезным юному читателю. Кто начинает придумывать, вот самый-самый первый момент, кто придумывает следующий номер? У нас есть редакция журнала, мы собираемся и обсуждаем, ну, вообще все происходит, так сказать, выстраивается концепция журнала года в конце предыдущего года. Мы решаем, какие будут рубрики в журнале, какие новые темы. Что-то уйдет, да, что-то останется. Что-то обязательно уйдет, что-то обязательно возникает новое, что-то остается, иногда модернизируется, жалко расставаться с полюбившимися читателям рубриками, поэтому мы иногда, поскольку выходим каждый месяц, мы даем эти рубрики через номер. Вот, например, у нас есть рубрика такая «Ковчег», она у нас появляется на страницах 4 раза в год. Там какие-то рубрики через номер, ну а в основном у нас в каждом номере новые и прежние рубрики, к которым читатели уже привыкли, которых читатели наши ждут. Ну вот, например, «Веселые страницы», «Веселый звонок», ему без малого лет 40, ему лет 40, да. И вот этот школьный фольклор, школьный юмор, он неизменно востребован, пользуется и популярностью, и интересом читателей. Они участвуют в наших конкурсах. И учитель смеха Леонид Каменский, ему в этом году исполнилось бы 90 лет, его с нами нет, но дело его, веселое его дело продолжается. Эта рубрика идет из номера в номер, да? Эта рубрика идет в каждом номере, она состоит из 2 частей. «Веселые страницы» – это юмористическое творчество взрослых писателей и поэтов. И обязательно конкурс имени Каменского, конкурс «Веселый звонок», на который свои работы, рисунки, фотографии, истории короткие, стихотворения смешные присылают ребята. И, кстати говоря, и педагоги, и библиотекари участвуют в этом конкурсе. Есть и номинации для взрослых «Не смеши учителя». Ну, какие-то оговорки, ошибки, ляпы, такие нелепые фразы, которые ребята произносят или допускают там, ответные доски. Кто-то приходит в библиотеку и начинает говорить очень смешно и несуразно о книгах. Все это появляется в этой рубрике. Но вообще-то «Костер» журнал
веселых и любознательных, и основные рубрики у нас, конечно, такие содержательные, относительно серьезные, но главное это чтение, это проза, собственно, это идея Маршака, он был первым редактором, и приобщение к чтению, вот журнал как такая ступенька, тропинка к большой литературе, это его идея. Всегда главным была и остается литература, проза и стихи. А оформление это как бы такая, ну, вещь, которая прикладывается к текстам, да? Она знаете, помогает. Вообще это тоже традиции уникальные, заложенные вот в 30-е годы, еще раньше, когда начала создаваться новая детская литература. Вот так сложилось, что в основном она как-то в Ленинграде возникла, в Доме книги появился Дед-Гиз, Маршак, Чуковский, Хармс, Евгений Шварц. В общем, такой золотой фонд детской литературы. Они создавали первые новые произведения, искали, находили, воспитывали новых авторов, и возникали детские журналы параллельно. Ну и там и Новый Робинзон, и Чиж, и Ёж, и Барабан, и Воробей. И вот Костер стал наследником лучших традиций, которые новой детской журналистики, которые вот возникли в ходе этих творческих поисков. Он с самого начала хорошо оформлялся? Или он сначала И был... вот именно тогда к работе, к иллюстрированию детских книг и журналов Маршак привлекал таких больших, настоящих художников. Ага. Лебедев, Конашевич, Васнецов, Пахомов и многие-многие другие. Это были очень серьезные, очень яркие, талантливые художники. И произведения детской литературы, книга или журнал, они были практически равновеликими соавторами. И иллюстрация играла такую же важную роль, как и текст. И вот эту традицию мы стараемся бережно хранить, развивать, и художник у нас равноправный соавтор. Я не могу себе представить Чуковского без Конашевича, а Конашевича без Чуковского. Они настолько интегрированы друг в друга. Вот. У вас в ваших журналах появились такие пары, вот, например, скажем, какой-то замечательный автор, текст, да, и какой-то замечательный художник. Пары такие, вот как Чуковский, да. Появились, да? Да, они были и появляются, эта традиция. Это складывается, вы знаете, ну вот как вообще рождается журнал. Ну, как я уже сказал, главная все-таки составляющая журнала при наличии многих рубрик и тем, и разнообразии, таком и жанровом, и тематическом, все-таки главное это чтение, это проза. И когда мы находим или получаем повесть, там, подборку рассказов. Вот, это самое интересное. Вот что вы делаете? Да. В этот момент мы с главным художником, а это Ксения Остаповна Почтенная, замечательный график, замечательный художник и педагог, и лауреат разных премий, и человек, который проиллюстрировал десятки замечательных детских книг, и не только детских, мы обсуждаем стилю какого художника из вашего круга. Из нашего круга. Мы с удовольствием привлекаем художников и новых, и молодых, и из других городов иногда. И когда мы решаем, что этот текст наилучшим образом может проиллюстрировать, вот как-то совпадают по стилистике, по тональности художник и автор, мы предлагаем этому художнику этот текст. Художник читает, говорит: да, с удовольствием,
да, я попробую. Иногда это эскизы, иногда это сразу рисунки. Но когда речь идет, обычно мы выносим тему главной прозы журнала на обложку. Обложка, конечно, это несколько эскизов, но вот здесь таким образом и возникают эти союзы, эти тандемы. Провокационный вопрос. Бывает так, что художник отказывается какого-то автора, ну, или не получается как-то? Бывает, да, такое бывает. Не так часто, потому что, в общем, представление о том, в каком ключе работает этот художник, что ему лучше всего удается, у нас есть. Но иногда какие-то причины, да, иногда это не обязательно причины, ну, так сказать, содержательного свойства, иногда технические, но иногда это исключение, это редкость. Но случается и так, что художник говорит: нет, я не хотел бы, не смогу, это не мое. Но обычно Попадаете, да? складывается этот дуэт, этот тандем. Художник создает или эскизы, или сразу иллюстрации, они отправляются автору. Иногда они встречаются. Вот у нас замечательная сложилась такая пара: Кристина Стрельникова, замечательный молодой писатель, и Катя Толстая. Та же Кристина Стрельникова и Александр Яковлев, Елена Амбросова с циклом рассказов и Александр Яковлев замечательно, гармонично. Есть художники, ну, такие универсальные, вот та же Ксения Почтенная, она, или Ольга Граблевская. Это мастера, которые могут все. Палитра их возможностей, и технических, и художественных, она очень широка. Диапазон того, что они могут проиллюстрировать блистательно, он велик. Вот. Кто-то, кому-то, например, вот Шамиль Ворошилов, замечательный художник, но он такой художник-реалист, художник очень тщательно прорабатывающий детали, очень основательный. Ему мы даем рассказы, ну, что называется, такие земные. У него прекрасно получаются рассказы, связанные с военной темой. В общем, такой художник-реалист. Есть художники романтические, легкие, там какие-нибудь истории о любви, истории остроумные, великолепно делает иллюстрации к ним Елена Болгова. Замечательно рисует, вот я уже сказал, Катя Толстая. Елена Эргард, великолепный художник, и ей удается очень многое, тоже широчайший диапазон. Ольга Маркина — это дизайнер журнала, но когда она иллюстрирует что-то, это всегда остроумно, это всегда такие заостренные характеристики. Очень динамичные. Динамичные, заставляющие, усиливающие характер, может быть, где-то его чуть-чуть пародирующие. Да-да, есть такой, да. Ну, такой легкий сарказм и ирония присутствует в ее картинках, рисунках, иллюстрациях. В общем, каждый художник, в общем, это мастер, все они профессионалы и могут все, но, тем не менее, у всех есть излюбленные темы, авторы, настроения, произведения. Вот, эта традиция продолжается, мы очень внимательно к этому да, вот смотрите, вы нашли, скажем, главную прозу для следующего номера, подобрали художника. Это центр, вокруг которого будет крутиться весь номер, или нет? Да, безусловно, это центр, проза – это главное, стихи и проза – это приблизительно половина журнала. Вот у нас «Остров поэзии» есть стихи, есть премьера книги, мы стараемся привлекать молодых авторов, печатать произведения, это естественно, потому что журнал – это такой испытательный полигон, это такая литературная лаборатория. Мы стараемся и делаем это. Ну, часто выхватываем
рукописи прямо из-под пера, еще они такие горячие. И стараемся знакомить наших читателей как раз с новинками, с тем, что еще не печаталось. Это кредо журнала, так было всегда, и мы стараемся эти традиции Дело в том, развивать. что журналы, как бы идеология журнала очень часто оказывается такой подкидной доской для автора или для молодого автора или молодого художника. Потому что, например, где-то опубликоваться в каком-то крупном издательстве ему еще невозможно, а вот журнал какую-то работу его может взять. И я знаю ребят, которые начинали вот в «Костре», в других журналах. Значит, хорошо, вот мы определились, это 50%, да, объема журнала? Я хотел бы чуть-чуть остановиться Да, хорошо. на этом. У нас свободный разговор. Действительно, журнал это такой, особенно раньше это было, в советское время, в постсоветское, был таким трамплином, был таким, может быть, катализатором в дальнейшей творческой судьбе писателя. Сейчас это тоже справедливо, но сейчас это менее, может быть, актуально для автора, но раньше публикация в журнале была таким своеобразным пропуском, такой рекомендацией очень весомой для издательства. Знак качества. Знак качества, особенно когда это вот журнал такой с традициями, известный. В этом году Костру 85 лет, и, конечно, плеяда блистательных авторов была и у истоков, и многие-многие годы, достаточно сказать, что Бродский впервые напечатан был в Костре, Акуджава, Хармс, по-моему. Аксенов. Хармс, конечно же, печатался в Костре. Я не говорю о, так сказать, вот этой плеяде отцов-основателей, отцов-разжигателей, Чуковском, Маршаке, Хармсе, Шварце. Довлатов работал в редакции. В общем, многие-многие известные, наш автор, членом редколлегии был Эдуард Успенский, Кир Булычев с нами сотрудничал. Сегодня это Андрей Усачев, это Алексей Шевченко, это Сергей Махотин, это Марина Бородицкая. Это все имена и, в общем, такие фигуры первого ряда детской литературы современной. Они нам помогают находить авторов, они дают какие-то рекомендации, а мы, в свою очередь, печатая этих молодых писателей и поэтов, конечно, тоже помогаем им в продвижении, в судьбе, в дальнейшей судьбе. Да, в дальнейшей судьбе. Это очень важно, и роль Костра. И вообще из Костра вышло множество книг, ставших классикой детской литературы. Да, такой... Астрид Лингрен впервые на русском языке в Костре. Джанни Родари сказки впервые. Алиса в Зазеркалье появилась в Костре. С Астрид Лингрен мы просто переписывались. И вот Аника Тор, знаменитая шведская писательница, дала нам главы из книги, которая еще не вышла. Через полгода книга должна была выйти в Стокгольме, а Костер уже напечатал главы из нее. Вот это, конечно, для Аники Тор это не продвижение, но для нас это очень важный момент, когда Костер, вообще детский журнал, первым печатает то, что в конечном счете становится практически классикой современной детской литературы. Николай Борисович, вот немножко технических таких вопросов. Вот вы получили ворох рукописей, вот кто-то, значит, из ваших художников сделал иллюстрации, все это на столе главного редактора, да? Вот что дальше происходит? То есть проза, есть стихи, есть, значит, картинки, в общем, все есть. Даже придумала обложка, потому что, как я понял, обложка рождается из главной прозы, да? Да. Вот когда у вас вот эти все материалы, да, вот я вижу какие-то у вас там на столе какие-то бумажки очень важные, технические. Расскажите, пожалуйста. Как, собственно, рождается номер? Номер. Именно номер, Как один номер, рождается номер.
Ну, как мы уже об этом говорили, конечно, основа номера – это проза. Это, кстати говоря, не один автор, а может быть 2 или 3. Мы любим, собственно, вот особенности восприятия и возможности восприятия текста юным читателям мы, разумеется, учитываем. Поэтому, когда это 3-4 рассказа, 2 рассказа одного автора, например, 2 рассказа еще других авторов, мы их располагаем в макете журнала на разных страницах, и, так сказать, объем текста не пугает читателя. Мы знакомимся с текстом, и если это произведение представляется нам интересным, соответствующим, ну, вот, нашим критериям к просьбе, прежде всего это художественность, ну и какой-то заряд содержательный, эмоциональный, это уже сложилось, об этом даже не нужно говорить. Мы всегда понимаем, что наш читатель – это личность, это маленький человек с подвижной, хрупкой иногда психикой, и мы стараемся бережно и уважительно относиться к своему читателю, и каких-то рискованных, таких очень модернистских, очень каких-то авангардных и жестких произведений стараемся не печатать. То есть у Хармса бы сейчас шансов не было? Ну, Хармс был парадоксален и печатался, но сегодня. Детские произведения Хармса для детей, его стихи, они замечательные. Сегодня... Они с потрясающим чувством юмора, и мы с удовольствием их напечатали бы. Другое дело, там истории для взрослых всякие, но это не для нас. Это был провокационный вопрос. Николай Борисович, значит, смотрите, вот рукописи, вот картинки, как бы большой объем уже. Вот расскажите технически, как дальше, что дальше происходит? Дальше дизайнер, ну вот есть макет журнала, где мы ориентируемся, какой объем занимает проза, как приблизительно должны располагаться иллюстрации, даем этот ориентировочный макет художнику. Художник, карт-бланш, художнику. Сначала художник понимает, какая площадь для рисунков предназначается в журнале. Дальше он может менять компоновку, переносить, так сказать, эти рисунки с одной страницы на другую. Но важно, чтобы художник вписался в количество страниц, предназначенных для этой прозы. Готовые рисунки. Художник, вот эта концепция и видение прозы с иллюстрациями, это задача художника. Мы даем, вообще карт-бланш, доверяем художникам, они создают финишный такой, финальный вариант макета прозы. Они присылают свои предложения по этому макету, иллюстрации, наступает черед дизайнера, верстальщика, все это заверстывается на страницах, возникает вот такая композиция текста и рисунков, возникают какие-то, может быть, шероховатости, все это приводится в гармоничное состояние. Это корректоры уже работают, редактор-корректор. Да? Корректор работает и на первой стадии с текстом, и, конечно, первая корректура – это верстка, это рисунки и текст. Первая вычетка, вторая вычетка, и очень часто, поскольку наши читатели дети, мы стараемся ни в коем случае не пропускать ошибок. Поэтому у нас есть и третья корректура. Мы вычитываем тщательно и внимательно все, и следим за переносами, за тем, чтобы текст, подложка под ним не была слишком интенсивного цвета, яркой. Читать было в соответствии с нормами
За буквой «Ё» следите? Обязательно. Это наша принципиальная позиция для наших читателей 8, там, 12-13 лет. Мы решили обязательно ставить эти самые точки, чтобы «ё» у нас всюду было «ё», а не «е», и не путало наших Смысл? юных читателей. Да, смысл, да. Вот когда возникает это уже финальный вариант корректуры, дизайнер записывает PDF-файлы, И отправляет в типографию, это да? отправляется в типографию. Типография тоже тщательно проверяет все. Иногда типография замечает, это очень редко бывает, но уже дизайнерские какие-то вещи, где-то, значит, с нумерацией, что-то куда-то съехало по непонятным причинам. Молодцы. Загадочным, да. У нас замечательное творческое сотрудничество с типографией. Какая типография у вас? Типография Профпринт. Многие годы мы печатались, потом мы уходили, мы снова вернулись к ним и очень довольны. Вы они пробу печати делают вам, нет? Когда-то у нас такие небольшие проблемы с цветопередачей, с интенсивностью цвета текста, вот шрифты недостаточно ярко пропечатывались. И мы не могли понять, почему это. Типография говорила, что вот такое вы нам прислали цветоделение. Дизайнер говорил, что вот все прекрасно он сделал. Возникали вот такие противоречия и недопонимания. И мы просили делать пробную печать. Нас приглашали на печать. И я отправлялся наш художник-дизайнер. Мы приезжали в типографию, и первые листы нам показывали. Мы внимательно смотрели, значит, подписывали в печати свет. И дальше уже все было прекрасно. Сейчас у нас взаимопонимание полное, прекрасного качества, хорошего, достойного качества печать, все сложилось. И, Николай Борисович, у меня пленка кончается, но это шутка, ясно, конечно, да. Аккумулятор садится. Последние, минуты, скажем, да, вот что вы еще можете сказать, добавить к номеру, к одному? Каждый номер это, конечно, плод работы, плод творческих и технических, разумеется, усилий целого коллектива, и авторов, и художников, и редакторов, и корректоров. И вот благодаря тому, что многие годы, несмотря на более чем скромные гонорары или вообще отсутствие гонораров, этот коллектив преданных, заинтересованных, не побоюсь этого слова, подвижников детской литературы, иллюстрации, журналистики, эти замечательные люди, они с нами. Мы все это делаем вместе и в конечном счете получаем журнал, о котором мы слышим очень лестные отзывы. Замечательный журнал. Писателей. Давайте покажем. Читателей. Это последний, нет? Нет, последний. Последний, сейчас я покажу. Вот это 80-летие нашего журнала. Вот это одни из последних номеров. Вот это последний номер. Чуть-чуть выше. Апрельский, вот так, посвященный